Ты замечал, что после дождя на асфальте вдруг появляются черви? Это не совпадение, у них есть важная причина. Во время дождя земля становится слишком влажной, и в ней меньше кислорода. Черви буквально могут задохнуться, если останутся под землей. А еще влажная поверхность помогает им перемещаться безопаснее, не высыхая. Они используют дождь как шанс миграции. Например, чтобы найти нового партнера. В следующий раз, когда увидишь червя после дождя, знай, он просто ищет свежий воздух и любовь. Понравилось видео? Ставь лайк и подписывайся на наш канал.